Ну, у нас по серии, в принципе, вчера был такой, можно сказать, полувыходной, такой больше для эмоций поиграли в гольф ногами. И, ну, сегодня была такая интенсивная тренировка. Поделали, проделали хорошую работу, сделали много рыбковые. Интенсивная была оборона 6 человек против семи нападающих. Перестроение, чтобы тактически все было. Правильно перестраивались. Поэтому ну, тренировка прошла, можно сказать, так хорошо. В конце поиграли у на эмоции, кто последний забьет мяч, и тот, и, можно сказать, самый слабый. Вот, ну. Так что все хорошо, Вчера была некая перезагрузка, сегодня уже более свежая голова, да, вот квадраты, например, 4, 2 плюс 1, да, вот в чем смысл этого квадрата, который вот здесь был в паузах, когда у вас был легкоатлетический комплекс? Ну, в принципе, всегда, как бы, футболистам хочется в квадратики поиграть, там, в футбол, поэтому после рыбков были квадраты, нужно было перемещаться, когда мячи переводили в другой квадрат, нужно было крайне перемещаться, поддержать того игрока, который получал мяч. Ну, сегодня, ты можешь сказать, тренировка была очень хорошая, и все в настроении, будем готовиться дальше. Ну, вот и игровая серия начиналась с того, что двое маленьких ворот фишками обозначена как бы, территория две команды, опять-таки соревновательный момент присутствует. Что это за упражнение? Конечно, хочется постоянно побеждать, даже в таких на четверо ворот. Но там больше тоже так же все, чтобы перестраиваться, чтобы игрок был находился постоянно в центре. Защитники, которые, можно сказать, обороняют ворота, перестраивались тоже. Поэтому там также, можно сказать, тактическое упражнение больше, нежели кто кого победит. А нужно правильно перестраиваться. А в целом, как впечатление, 10 дней позади, в принципе, крепатура отпустила, уже втянулись, можно сказать, на полную, вспомнили старое, да, теперь работает не новым. Общее впечатление? Ну, первые дни было, ну, конечно, тяжело, ноги были тяжелые. Сейчас, конечно, немножко чуть легче, что погода хорошая здесь, это сборы, поэтому нужно готовиться, нужно набирать свои кондиции. Еще, конечно, ну, не на 100%, еще много нужно и матчей сыграть, и тренировок провести, чтобы набрать кондиции. Но мы готовимся, мы выкладываемся на каждой тренировке, чтобы набрать 100% своих лучших кондиций и подойти к игре в хорошей форме. Ну, крепатура уже отпустила, как бы? Ну, ты как, немножко есть на ногах тяжесть, но как таковое, там, чтобы что-то болело, ничего такого нет, все нормально. После гольфа, как бы, сегодня у вас еще выезд на матчи, да? Что ожидаешь от этой поездки? Ну, хочется, прежде всего, посмотреть на, на Барселону, как они действуют на футбольном поле. Все прекрасно знают, что это ну, одна из лучших, можно сказать, лучшая команда в мире. В мире и поэтому, возможно, это наш будущий соперник по Лиге чемпионов. Поэтому будем смотреть, и будет интересно посмотреть атмосферу испанского чемпионата.